З нами на зв'язку зараз перебуває Денис Казанський, журналіст-розслідувач, який е, перебуває на Луганщині і е, знає останні повідомлення про хід виборів там. Денисе, доброго дня вам. Здравствуйте. А, про що мовчать очільники області та спостерігачі про вибори на Луганщині? Ну я не, не знаю, про що вони мовчать, я просто не слышав їх, але я особисто, що я бачу, це те то, що. Здесь, во-первых, скуплены да, очень массово партии наш край. А, давали по 200 гривен. Даже если образец они выдавали перед выборами талоны, а сейчас их можно на участках обналичить. И я у меня есть даже этот талон, то есть, забрал у одной из бабушек, как получил вот. И поэтому скоро выложу фотографию, покажу. Значит, были скандалы, ну, люди открыто говорят о том, что когда их ловят с этими талонами, они говорят, что им дают 200 гривен за то, чтобы они могли их э, обналичить. Вот эти талоны в обмен на Голосуют за Шахова и Фурмана, это кандидаты от партии «Наш край». Один из них, Фурман, это в мэры, а Шахов в Горсовет. Вот, ну, и, ну, кроме того, тотально как-то здесь все слито под оппозиционный блок, ну, тут традиционно под по э, админресурсу. То есть все заводы, естественно, все люди в комиссиях, это практически как бы -то люди тоже, которые раньше уже делали выборы. Э, к сожалению, вот даже один из вероятных победителей этих выборов э, в Северодонецке, выборов мэра, это сепаратист Казаков. Вот он сегодня был замечен с губернатором Тухой. Вот. И в принципе просто здесь есть очень много людей, которые, как и мне уже удалось выяснить, сотрудничали с сепаратистами. А сейчас они идут на выборах и могут победить. В частности, вот мэр, мэром Рубежного может стать Хортьев, это человек Юрия Бойко. Это такой неприкрытый, неприкрытый, достаточно открытый сепаратист, который помогал блокировать нашу армию, наших солдат. В прошлом году, а сейчас он один из лидеров, мэра, и скорее всего с помощью бойка и его обмен ресурс, он выиграет эти выборы. Милиция ну, здесь она, скорее всего, тоже вся старая. То есть здесь долгое время область возглавлял Науменко. То есть это был человек, которого еще в Луганске назначали ну, так называемым народным начальником милиции, вот эти сепаратисты ЛНР в прошлом году. И ну, здесь остались милиционеры, которые были, когда Северодонец был оккупирован, а, то есть они сотрудничали с боевиками. То есть, ну или во всяком случае они никак им не препятствовали взять город под контроль. И, ну а как они могут себя вести? То есть они принимают заявление, если пишут заявления наблюдателей, но в целом они, конечно, и, ну как бы ведут себя как традиционно ведет милиция, то есть стараются ни во что не вмешиваться. Вот и, в принципе, если наблюдатели не ловят никого за руку вот этих бабушек э, обелеченных, за э, которые есть билеты за голосование, то милиция тоже -то старается особо их не ловить.